Здравствуйте, уважаемые телезрители, и я вам сейчас расскажу, как запустить костер из обыкновенного апельсина, камни, палки и ножика. Вы знаете о том, что апельсины, они вообще очень хорошо горят, и поэтому, если вы заблудились в каком-нибудь, лесу в Бирюлево, то вы всегда сможете себе разжечь костерчик и найти путь из леса назад в дом. Значит, что вам понадобится? Тарелка, апельсин, ножик, тряпка в руке и мозги. Значит, вырезаем сверху кусок кожуры с этого апельсина. Вот таким вот образом ножичком. Так вот. Либо выковыриваем как там. Так. После чего мы это снимаем. Так вот. Откидываем нафиг этот кусок в сторону. Берем обыкновенный камешек. Так, пальчиком вот так вот. Да, вот так вот. Так вот. Вот так. Ага, вот так вот. Ну, вы знаете, да, как это вот так. Очень приятно. Так. Значит, берем камешек и суем внутрь. И суем таким образом, чтобы чуть-чуть камешка торчало снаружи. Значит, вот так вот пихнули, перевернули, дали обработать камешек в соку. Отлично, вот туда его поглубже, помяли. Вот так вот. И оставили валяться на земле. Теперь, что нам нужно? Вот такая палочка. Желательно, чтобы она была сухая палочка. Мы ее суем внутрь. Значит, что мы с этой палочкой внутри будем делать? Нужно ее вот так вот покрутить, как бойскауты для разжигания костра. Вот так вот крутим, крутим, крутим. Сейчас я еще свет погашу и вам все покажу. Смотрите, спички нам не нужны для этого эксперимента. Значит, вот, крутим вот так палочкой, крутим. Создается трение. И все это дело у нас начинает потихонечку полыхать. Вот, смотрите. Секунду, свет выключили. Вот, видите? Вот у нас пламя. Так что вот такой обыкновенный, немудренный способ апельсина. Огонь, лес Бирюлево или там Лосиный остров. Ну, вы сами там уж определитесь. Так что идите в любой магазин, находите гору апельсинов, делайте в них дырки, поджигайте, удивляйте всех местных прохожих и тем самым повышайте продажи апельсинов на территории Российской Федерации. Спасибо за просмотр видео. Вот. Все. Всего хорошего. До свидания.